И всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы играем в игру под названием The Wolf. В эту игру я уже играл, разбился немного. Уже не до 16 уровня. Но только иси. Но в волке. Таком тараничником прикольном. Таком вот. Так, пропустим, пожалуй, рекламу. И нажимаем play. Давайте в P-арену, что ли. Да, онлайн-симулятор игра. Вот тут мы... Ну вот, типа, тут мы играем. Там вот... Тут вот мыши, которых тоже надо есть. И за них опыт получаете. Но сначала PvP-арена у вас откроется с 10 уровня. Так, пойдем на портал. Ой, тут месиво. А, тигр. Тигр, блин. Тигра лучше не трогать. Это если затронешь. А! Тигр за мной побежал. Вот уже враги пришли. Все, умираю. Я умер. Они просто жесткие. Так. Подождите, ребятки, минутку. Так. На чем мы там остановились? А, да. Рыси, вот эти вот тигры, они очень жесткие. И походу красных вообще тут нет. А, бежит вроде бы за мной. Нет, не бежит. Не передумал возвращаться на спаун. А! Блин, меня сейчас убьют. Спили. Блин, говнюки, гады. Убивайте меня, блин. Опыт дали. Так. Сегодня мы, наверное, с Юплеем будем играть в террарию, только на новых логинах. Не на новых мирах. Чтобы было все честно. О, за красным гонит. Так. Одна собака умерла. Хитро. Ой, меня бьют.
на первом месте. Так, у меня 0 киллов, понятно. Я на самом последнем месте. Значит, я пошел убивать. Так. Скорее бы у меня... у меня 6-й левел. Странно. Что-то тогда забагало. Так, уже 1 килл есть. Там сколько? 1 килл есть. Ура. Я заработал 1 килл. О. Так, телепортация. И куда это? Понятно. Блин. Так. Я вот не знаю, что это тут за баф. Можете написать в комментариях? Потому что я не знаю, им пользуюсь, он меня ускоряет. Так, у меня уже 2 килла заработал. 2 килла заработал. О. Классно. Вот не понимаю, чего, но иногда мне это ускорение. Это что будет? О! Так. Убили меня. О, прикольно. Я не пойду на крышу. 7-й уровень. Нормально. Блин, надо быстрее. Блин, надо бежать. Вы слышали? Блин, там наших мочит. Так. О, все, их загрызли. Только я пришел. Вот так. Я, наверное, знаю, что это за штука. Возможно, она стреляет. Ну, хотя нет, восстанавливает, как обычно. Убили тоже. Ну, ставьте там точку. Бежать, блин. Полвека. Сдохнешь от голода, пока прибежишь. Это тут баф, тут он ускоряет. Так
хоть сильно. Наверное, эта игра еще фоткает, потому что видите, как тут исчезают блоки, появляются блоки. Это ботка, наверное. Ой, куда в камень полетел? Тут противника. Что это тут за точка? Напишите в комментариях, а то я не знаю. Как использовать тут крысы. О, все. Ставили точку. Блин, ранили. Убили. Гада. Будем заканчивать с этим видео. Надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не забывайте ставить колокольчики. Всем удачи, всем пока.